президент вот уже сам вот туда, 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 туда. Что у вас внутри происходит? Вы как-то напрягаетесь в этот момент? Наоборот, да. расслабляюсь. Вот когда расслаблено, но немножечко легче все входит в голову, я имею в виду, в голову как-то легче все заходит. Добрый вечер. А что это значит? А это значит, что червовая порция маячни, кринжа и Нісенітниці с болот нам с вами подъехала. И мы будем что делать сейчас? Будем с вами ее обзирать. Ну и первым персонажем у нас тут кто? Правильно, усы Пескова подъехали. Поручено стажировку провести, а я вас хотел спросить, так как поручено провести стажировку, мы можем пригласить девушку, вас попросить на... Девушку можем провести или вас попросить, или девушку можем провести? Да, так девушки еще не заходили в главное здание России. А потом снова скажут, что попала через постель. А получается, через усы Пескова прошла. Президентское какое-то мероприятие, поскольку она... Ну, мы можем, а вы теперь обязаны. И мы это сделаем обязательно. Я считаю, что это надо обязательно сделать. А что а, а за Рубин так покраснел? Я не могу понять. А что все это бывает? А что а мы так застеснялись очень сильно? Ну, снова же так в очень узких кругах Зарубина называют девушкой Путина во всех смыслах этого слова. А тут, бачьте, Зарубин, пытая за девушку, почему-то покраснел. Действительно, лучше ее пригласить, чтобы она не ждала, когда вы скорее уйдете на пенсию. Что-то не сказали нашим коллегам, что вам какие-то вопросы на прямой линии не понравились. А что не понравилось? Ну, я конкретно не буду говорить, меня же спросили о моей личной точке зрения. Какие-то вопросы мне показались ну, не столь глубокими. То есть, когда в ходе такого общения получается возможность задать президенту любой вопрос, то, конечно, представляется, что каждый хотел бы спросить что-то действительно глубокое и так далее. Как мне показалось, не все это сделали. Но кто-то это действительно сделал, было очень много интересных. Мне кажется, слушайте, что Песков тайком по вечерам передавляется украинского холостяка, потому что, ну, хотелось бы глубоких вопросов услышать Пескову, как-то что-то про глубину хотелось бы, да, вот как-то вот просто, ну глубокие вопросы, они как бы были не настолько глубокие, как хотелось бы, потому что если бы они были глубокие, то можно было бы сразу понять, что они глубокие, а так они не очень глубокие. Хотя мне кажется, что глубокие вопросы там все-таки были. Мне так почему-то кажется. Ну вот, например, очень глубокий вопрос. Почему простой народ живет хуже папуасов? мне кажется это очень глубокий вопрос но почему-то путин на него не ответил еще один глубокий вопрос когда вернут нормальный интернет невозможно даже отправить свои обращения президенту ну вот же отправили смотрите глубокий вопрос был бы на этом самом месте но почему-то решили использовать эту платформу немножечко по-другому еще один глубокий вопрос когда мы будем жить хорошо и без обмана никогда но вопрос глубокий Почему в стране нет свободных выборов, губернаторов, мэров и так далее? Кто этого боится? Почему? Это не глубокий вопрос. Чем вам помочь, чтобы Россия стала империей? Вот, смотрите, какой глубокий вопрос. Да? Когда НАТО перестанет снабжать Украину оружием? Очень глубокий вопрос. Почему в Гатчинской детской больнице врач-мигрант вместо приема ребенка идет делать намаз? Очень глубокий вопрос. Приложение Макс недоступно для использования инвалидами по зрению. Очень глубокий вопрос. Где душа Сталина? Этот вопрос очень глубокий. В раю или в аду? Настолько глубокий, что за, прям в ад и в рай наоборот. В ад и в рай посмотрел человек, который отправлял это сообщение. Почему казнокрадов отпускают за границу, а только потом заводят уголовные дела? Очень глубокий вопрос на секундочку. Еще один глубокий вопрос, который тоже хотелось бы, конечно же, показать э, и обсудить. В Купинске ВСУшники, Ха, нас в хвост и в гриву, а вы говорите, что город весь наш. Зачем вы врете? Получается очень глубокий вопрос. Очень глубокий вопрос. Но опять же таки, Путин на него почему-то не ответил. Возможно, потому что он. Э, Зрение у него, знаете, балуется, и он плохо видит. Наверное, нужно было ему прочитать этот вопрос, глубокий. Ну и про глубокое понимание вот, тоже давайте. Внимание. Выступает руководный главнокомандующий. Он дает возможность задать вопрос любому. У нас небольшой семейный бизнес, пекарня. Около 8 лет мы пользовались удобной патентной системой налогообложения. Начиная с нового года, мы будем должны платить налог с дохода и должны будем уплачивать НДС. Для этого нам придется нанимать профессиональных бухгалтеров и нести дополнительные издержки. Ситуация непростая, мы смотрим в будущее, честно говоря, без оптимизма. Многие закроются или уйдут в тень Вот подскажите, как нам быть в такой ситуации и вот в условиях резкого изменения налогового законодательства. А Путин не для того СВО начинал, чтобы вы с оптимизмом в будущее смотрели. Вы тоже думаете, что говорите? И он выслушивает каждого и отвечает. Глубоко, продуманно. Опять гл глубоко, да? Пошло вот это вот глубоко и продуманно. Угу. Искренне. И ты чувствуешь, что за этим, во-первых, человеческая реакция, сопереживание и глубокое понимание. <связывание> Может, угостите чем-нибудь? Пришлете чего-нибудь вкусненького? вкусненького? Хорошо? Ну, скажите, что это не глубоко было сейчас. Это было очень глубоко. Кстати, глубоко Путин запихивал и те, значит, пирожочки, которые ему прислали. Спасибо большое за подарки. Я обещал тоже ответить. Хочу поздравить вас с наступающим. Ну и как вы понимаете, Путин корзиночку приготовил с шампанским, конфетами, вот какую-то там иконку, значит, положил, ну и какой-то э, сундучок. Но навряд ли там снижка на налогообложение. Погодьтеся, правда? Ну вот снова же таки, смотрите, какая глубокая беседа получилась. Выходит, малый предпринимательский бизнес. И говорит, Владимир Владимирович, государь наш, не вели казнить, вели слово молвить, не можем платить такие большие деньги за существование нашего бизнеса. Вот пекарня Машенька в честь дочери своей назвал, а закроется же в следующем году, если вы вот налог-то поднимете, сделайте что-нибудь, государь родненький наш, пожалуйста. Он говорит, с Новым годом вас! И, кстати, пока вы не закрылись, а пришлите мне, что я попробую, что вы там такая пекете. І вот. корзиночку вам, якраз вот к вашому випіканню вот, шампанським можете запить закрытие вашого бизнеса. Очень глибокий вопрос, очень глубокий ответ. Ну, а що стосується налогооблаження, то не може Путін зробити його меншим, тому що тільки цього року Китаю Росія продала золото на 1 мільярд доларів. Ну, чимось його треба ж покривати. Да? Ну, Нада ну надо войти в положение Гасударева, він теж не може просто так, знаєте, апусташить е казну. Треба чимось її наповнювати. А чому б не вашими налогами? Тим більше, що рано чи пізно, ми ж все таки прийдемо до того, що вам з цієї же казни е прийдеться ще і репарації Україні виплачувати. Просто так до слова вам вирішила про це нагадати. Якщо би раптом ви про це чомусь. Чомусь забули. Ні, у стойку платити, ребята, платить Біде, ой, біде, ой, біде в місце в голові. Сто 150... Біде Це от хотіла би я пояснити, що це, але мені здається, на території Росії можуть цього і не зрозуміти. Знову ж таки, це як сартір, тільки не сартір. Це як нужнік, але не нужнік. Ну, типу, виглядає так само, але. Функція в нього трохи інша. Важко це пояснити е, народонаселенню на Росії, коли вони е, чайники без підставки крали і ставили їх потім на газ, намагаючись розпалити. Так, от про е, репарації, які будуть виплачуватися росіянами у підсумку. Ну дивіться, я тут порахувала, ну або ж спробувала принаймні порахувати, бо факторів о, дуже багато. Так, от нагадаю, що остання цифра, яку Європейський Союз виділив в Україні, це 90 мільярдів кредиту, 90 мільярдів євро кредиту, які вони беруть для нас, але ми їх віддамо тільки коли будуть виплачені репарації. Але ж Ну, вони ж будуть виплачені, тому 90 мільярдів євро зафіксували суму. Також загальна сума збитків України від Росії оцінюється значно вище, можливо, десь в 400 мільярдів доларів або навіть трильйон доларів, що потенційно може становити десятки тисяч доларів. Е, ну або ж євро на кожного громадянина Росії. Якщо репарації виплачуватимуться з урахуванням всіх наслідків агресії, то е, рахуємо ми з вами. Загальна сума репарацій сягне, наприклад, 500 мільярдів доларів. Приблизно та, і буде розподілена на приблизно 140 мільйонів дорослого населення Росії, але їх вже не 140 мільйонів, тому що мінус мільйон на фронті, плюс виїхали, значить, на ПМЖ в інші. Країни, і там точно буде не 500 мільярдів, але ну давайте так для розрахунку беремо 500 мільярдів доларів і 140 мільйонів дорослого населення без урахування дітей. Це буде близько 3,5-4 тисячі доларів на кожного. Це ті репарації, які буде Росія, росіянин, кожен росіянин виплачувати Україні за е, політику Путіна. Ну тому що е, напомніть, ви всі кричали, що ви всі і є Путін. Тому е, ну. така выходит сумма и тому вас має абсолютно не дивувати, чому москва сейчас такая. Але ви не думаєте, що просто на декорі вирішили зекономити грошей? Ні, це не від того, що на Росії дії закінчуються. Це розумієте, посил трошки глибший в цьому. Путін економить і замість чорної ікри. Е... Великими ложками їсть її трошечки меншими ложками, а тому і вам треба трошечки зекономити. Ні, це посил дуже глибокий, насправді, тому що е, зараз Соловйов в ефірах розказує про те, що е, от Путін розуміє, що війна в країні, Соловйов розуміє, що війна в країні, і він якби весь в війні, а народ їм достався не что все деньги нужно направить на войну, а не на украшение какого-то там отдельно взятого города. Потому что шо, Потому что не время нынче вот эти вот всякие украшения вешать. Нужно грудью за Донбасс ложиться. Информация. Женщины подошли ко мне, несколько женщин, которые сказали, вы знаете, вы увидите Владимира Рудольфовича, вы передайте, пожалуйста, ему нашу благодарность. Это не просто там слова какие-то, благодарность. Я скажу еще за что. Они говорят, вы знаете, даже в самые тяжелые времена, когда еще до специальной военной операции стояли... Света не было, воды не было, в очереди стояли. Кто-то где-то увидел Соловьева, и мы пересказывали друг другу, рассказывали. Они говорят: Соловьев его программа для нас как чистый воздух. Вот реально как чистый воздух, мы только этим и живем. Продолжайте, пожалуйста, нам негде брать информацию. Света нет, воды нет, воздуха нет, дышать нечем, бомбы на голову летят. Но программа Соловьева просто как глоток свежего воздуха. Прямо вот включаешь телевизор, но как бы света нет. А ты включаешь телевизор и все равно думаешь, как хорошо, что Соловьев есть. Вот так вот ночь не спишь, день не ешь, а включаешь телевизор, по крайней мере, в голове в своей, и все, и там Соловьев. И ты думаешь, как хорошо, что Соловьев есть. Молодец какой, правду говорит. Наконец-то. Не то, что все остальные. В войска не хотят совершения боевых действий. В общем, есть лукавство люди, которые мне говорят о том, что вот как же мы останемся без Одессы, я, может, жестковаться сейчас скажу, но еще раз вернусь к вопросу цены того или иного населенного пункта. Вот. А, есть, знаете, как некоторые товарищи, которые вот здесь сидят в Москве, с пеной рта доказывают, что не проживем мы дальше, значит, без Одессы ни дня. Я спрашиваю, а твой сын, он где? Если он на фронте, то, наверное, человек имеет право требовать освобождения Одессы, а если нет, то нельзя за чужой счет что-то что требовать. Ну, цена не взять себя ведь тоже будет, да? То есть все вот это вот, э, все эти русские люди будут воспитываться уже в парадигме совершенно Бесспорно, ну... но надо, я же говорю, надо mm -hmm. все примерять в этом смысле mm -hmm. на себя. И вот э, про э... своих детей подумать, где они, чем они занимаются. Про цену я уже сказала. 3,5-4 тысячи долларов, если мы берем 500 миллионов, Мільярдів 500 мільярдів доларів і ділимо на 140 мільйонів населення, то тоді десь на кожного по 3,5-4 тисячі доларів репарацій виходить, які будуть виплачувати Україні. А якщо ну, продовжаться взяті Одеси, то відповідно ця сума буде рости кратно і більшими темпами. Ну от… я прошу подумать и вам. Когда мы смотрим на эти карты, которые вы демонстрируете, но а, мы думаем о, так сказать, обеспечении безопасности России, там какой-то коридор, безопас... какой-то буферная зона и так далее. Но помимо безопасности, если мы говорим про национальные интересы любой. Так безопасно стало на территории России вот прям генералы мрут как му... один за одним в Москве. Прям очень безопасно стало. Страны, включая Россию вторым пунктом после безопасности всегда идет благосостояние. И пока нам никто не объяснил, сколько а, гуляй-полей или чего-то еще нужно взять, чтобы у российских граждан а, начала повышаться проблема это самое том, благосостояние. Что, что, если вы представляете эту вот пирамидку масла, условно, вы сами сказали, что безопасность, это та самая базовая история, Конечно. без которой никакого благосостояния не будет. Конечно. Точек. Тем не менее, а, следующий шаг-то какой? Ну, то есть, вот там Купианск, да, Гуляй-поле. А а а где, где благосостояние? Лучше раздать пенсионерам. Ну, Станислав Олегович, а какой-то другой аргумент, более серьезный. Может, что более быть? серьезный аргумент? Это два максимально серьезных аргумента. никакая демагогия. Абсолютно. С одной стороны, безопасность, с другой стороны, процветание. Ну, Где процветание? Где хотя бы есть демагогия, потому что, если я правильно помню, вы об этом начали говорить еще году в 23-м. У нас стоит вопрос сейчас и между расчленением. Ничего, то есть и у вас как бы никакого развития. Таким образом мы достигнем успеха таким условия условия образом, состояний. мы на них не обращаем внимания, продолжаем добиваться своих целей военным путем. единственный компромисс. компромисс. Например, новогодние перемирие. Если за, если все за, для того, чтобы российские граждане и российские армии дух. хотя бы для, для этого. этого. Это опять тоже демагогия. Это Военную, противоречит поэтому... Это все демагогия. Зачем вы вот начинаете об этом говорить? Это все демагогия. Это все от лукала. Это все надо прекращать. Какое благосостояние? Не для этого Путин СВО объявлял, чтобы граждане это России жили. В багатій страні і могли собі дозволити купити зеленої калів'є. Нет, звісно ж. Ну, не, звісно, просто нагадую: 3,5-4 тисячі доларів на даний момент репарацій з кожного Україні за знищене тут у нас в Україні. Просто в цифрах кажу. Чим далі кожен день він плюсує до цього ще і ще. І ще. Хтось, правда, не доживе до цих репарацій, до виплати їх тому ж. Що... Якби е, народонаселення на Росії, воно ж е, ну, не молодше. Е, а більше того, там взагалі не зрозуміло зараз, хто серед е, цього народонаселення та залишиться, тому що е, зараз все більше помічають, що на робочих посадах в Росії матушки та е, індійці вже працюють. А русські так де, хочеться спросити? Закінчились уже? Или на, на грани. <laughs> так просто, что вирішила решила вставать Апти, Алаудинова. Лечение зубов обойдется россиянам в два раза дороже в 2026 году, предупреждают эксперты. Основные причины – подорожания материалов, логистики, повышение НДС до 22%. НДС – самый бесполезный налог казали там финмониторинге на территории России, казалось, никто не заметит вообще, 2% сюда-сюда, было 20, стало 22, кто эти 2% заметит? И увеличение стоимости аренда помещений, конечно же, что же выросло почему-то, непонятно. Э, да, ну и тут же, как бы хочется сказать, Китай наращивает ежегодно по 400-500 гигаватт атомной энергии, РФ ежегодно 1-2 гигаватта. Ну и Соловьев говорит, что Китай хочет обойти РФ на повороте вместе с Индией. Я посмотрел, Индия, мы все время говорим о Китае, Индия ставит задачу к 1000, так, 2047 году 100 гигаватт ядерных мощностей добавить. Просто когда мы говорим о современной энергетике, о современном моменте, мы многократно говорили о том, что сейчас все строится на том, что ты производишь. То есть новые технологии, искусственный интеллект требуют колоссальных мощностей. И вы как раз... А это невозможно без денег. И вы говорили то, что у Китая же, да, там планы, как мы вежливо говорят, стоим. А тут еще и Индия. У них 430 гигаватт в этом году, и в следующем более 560 гигаватт. А у нас? Единственное, о чем забывает Соловьев, о том, что он говорит про современные страны и э, современность, чего, конечно же, на России нет и не было. Ну и, кстати, опять же таки, тот же Китай, э, на секундочку, Просто партнер Росії напомню доставляють контейнери із Китаю в Росію в середині декабря Дікабря стоимость доставки одного контейнера обходилась Росії в 6159 доларів, тоді як з Китая в Роттердам 1957 доларів. Ну просто так нагадаю по, по дружбі відбувається, коли Китай намагається максимально допомогти Росії эм, в. Такий нелегкий для країни час, коли всі гроші йдуть на війну. Е, якщо хтось ще думає, що зможе якось надавити на Китай, щоб той надавив на Росію, щоб вона завершила війну, то не варто на це розраховувати. Косподімітрів і він привезе якісь сигнали, які американці від європейців. Получається, що він там. Рады светофоры? Сигналы какие-то привезет? От украинцев. И мы, мы это все здесь обсудим, посмотрим, что может быть принято, что нельзя категорически принять. Я думаю, что большинство предложений, конечно, нам не подойдут, потому что мы будем держаться того, о чем мы условились в Анкоридже и на других встречах с американскими представителями. Большинство предложений, получается, Украины европейских. Ну да, то было предложено. Мне кажется, это достаточно неконструктивно. Дмитриев, наверное, вам как-то оттуда уже сообщает какие-то определенные сигналы? Ну, Дмитриев кое-что сообщает, но мы ждем его возвращения, надеюсь, он вернется. Сигналы Дмитриев какие-то вам подает? Э, подает. Э, можливо, через мессенджер э, Макс, потому что у WhatsApp на территории России працювати, сдается, перестал. Как прошли переговоры? Кирилл, э, разжигатели войны не смогли помешать переговорам? Не смогли, не смогли. Разжигатели войны не смогли помешать, не смогли. Дивно запытывать у разжигателей войны, как разжигатели войны не смогли помешать этим переговорам. Ну и вот они, разжигатели-то войны. Uh, thank you, Miami, next time, Moscow. Uh, голуби мира, там он намалеванный у Кирилла Дмитриева. Ну и... Uh, Футболочка тематична. цікаво, чому він не пішов в цій тематичній футболці на перемовини, А все таки костюм вдягнув дивно, чого ну що ж, next time Moscow можуть бути не голуби, а наші українські прекрасні неймовірні безпілотники. До речі, от Путін про Баба Ягу згадував і не тільки У нас, знаєте, різного вистачає. Тому чекайте на голубів миру. Тим більше ви самі сказали, що ніякого новорічного різдвяного перемир'я вам не потрібно. Салют, ми беремо на себе. Дякую всім за цей огляд пропаганди, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео в Ютубі. Ну і звісно, до наступного огляду побачимося з вами, Па-па.